Добрый день. И снова с вами я, Марина. Хотела бы сегодня с вами поговорить о чудо-средстве бальзаме от компании Faberlic. Бальзам номер 4 с солодкой и чабрецом. Дело в том, что мы в выходные ездили купаться, и после купания мой ребенок, я там вам скажу, что начал кашлять, подкашливать, у него голос осип. И сегодня я вам расскажу об этом средстве, что случилось, когда мы его попробовали. Дело в том, что я незамедлительно дала бальзам, чайную ложечку своему ребенку. Он попробовал, и вот вы не представляете, раньше я не могла его заставить пить эти горькие лекарства, которые покупала в аптеке. Но тут, просто мой ребенок пьет с удовольствием. Я прочитала, что туда входит, и вы не поверите, я просто удивилась. Совсем простые вещества, которые мы покупаем в аптеке, но мой ребенок их просто не пьет. Вот этот же покупала в аптеке солодку, он морщится, он не хочет ее пить с капризами. Мы эти все лекарства выпиваем, но здесь, у меня ребенок выпил с удовольствием, я вам так скажу. Здесь сказано, что входит сюда сахар, песок, вода, экстракт чабреца, корни солодки и малиновый сок и аскорбиновая кислота. То есть продукты совершенно безобидные для человеческого организма, как детям, так и взрослым. Дело в том, что его можно разводить. То есть 1-2 чайные ложечки мы добавляем в не горячий напиток, то есть воду, сок, не горячий чай, то есть то, что пьет ребенок. Но мы привыкли пить лекарства все с ложечки, то есть первый раз, конечно, я его уговаривала, давай выпьем, давай выпьем. Сейчас, то есть он уже бежит сам, он, мама, давай выпьем твое чудо-лекарство. Я говорю, давай, пожалуйста. И вы не представляете, за 2 дня у нас прошел кашель, осиплый голос, который был, он, ребенок просто осип, он говорить не мог. Сейчас, то есть он бежит в садик и кричит на всю округу просто. Я не знаю, для нас это проблема. Мы на больничном сидим очень долго и болеем очень долго. Но я не знаю, у всех это проблема, потому что это больничные, это таскание по больницам, но тут просто за 2 дня мы вылечили кашель. Я думаю, что такой объем, бутылочка 180 миллилитров, 180, я думаю, нам надолго хватит. Но мы вот использовали вот так, за 2 дня. Мы выпивали всего по чайной ложечке утро и вечер. То есть и ребенок пьет с удовольствием. Я сама попробовала. Вкус, вот, раз добавлен туда малиновый сок, то есть детям это просто нравится. Рекомендую от компании Faberlic бальзам номер 4 с солодкой и чабрецом. Незаменим в домашних аптечках. Пока!